он живет. Людям музыка его ближе и родней всего. Мам, расскажи мне мою любимую сказку «История одного колокола». На одной очень высокой колокольне, которая стояла на берегу реки Волги, жила-была дружная семья колоколов. Папа звали его Бум-Бум, мама колокол звали ее Бам-Бам, старшего сына звали Бом-Бом, старшую дочь звали Бем-Бем, а ее младшего брата Бим-Бим. Были и совсем малыши Динь и Делинь. Что за день такой прекрасный, светит солнышко так ярко, птички звонко нам поют, люди дружно в храм идут. Не толкайся, это ты. Вот уж эти малыши. Но для праздничного перезвона малыши не были лишними. Конечно, разве может быть кто-то в семье лишним? Папа колокол трудился целый день, и его могучий бас разносился над волжскими просторами. Подхватывали звон старшие братья и сестры, и праздничным звоном заливались Динь и Делинь. И так было здорово, и вся семья была счастлива. Бим-Бим был самым мечтательным ребенком в семье. Целыми днями с высокой колокольни он наблюдал, как по Волге шли пассажирские пароходы и буксиры, которые тянули за собой огромные баржи, груженные углем или лесом. На носу пароходов и буксиров висели блестящие, сверкающие, начищенные медью колокола. «Что это за колокола?» – спрашивал он у отца. «Это корабельные рынды, сынок, почти что наши родственники». «Как бы я хотел быть рындой!» – вздыхал грустно Бим-Бим. «Тогда бы я плавал по разным странам и много бы всего навидался. Быть церковным колоколом очень почетно», – говорила мама колокол. «Ведь мы зовем людей на молитву, значит, мы служим Богу, а выше этого служения ничего нет на земле». «Мне уже наскучило это служение», – бурчал Бим-Бим. «Каждый раз одно и то же, а там, на кораблях, люди танцуют и веселятся. Там жизнь интереснее, чем здесь, на колокольне». «Как это одно и то же?» – возмущался отец. «Звон у нас все время разный, для каждого случая особый. На большой праздник – малиновый перезвон. Великий пост – другой звон. «Звон, сынок, – отвечала мама колокол, – это наша молитва Богу. Если ее исполнять с душой и сердцем, то она никогда наскучить не может». Как-то раз, проплывая мимо колокольни, Рында прокричал Бим-Биму: «Послушай, есть новости, в стране произошла революция, теперь все свободны, храмы закрываются, а религия отменяется». Бим-Бим обрадовался этой новости и прокричал: «Ура! Теперь я смогу стать рындой!» «Конечно, теперь ты можешь стать кем угодно, теперь каждый хороший колокол должен стать рындой». «Ура!» – прокричал Бим-Бим. «Сын мой, – сказал колокол отец, – мне больно слышать от тебя такие слова. Какая свобода тебе нужна? Разве ты сейчас не свободен?» «Какая же это свобода, когда я не могу звонить, когда я сам хочу и как хочу?» – негодовал Бим-Бим. «Это, сын мой, не свобода, а произвол. Если все колокола будут звонить, когда захотят и как захотят, такой звон будет никому не нужен. Это будет уже не молитва». «Не слушай отца!» – кричал Рында. «Он отсталый и невежественный колокол, ничего не понимает в свободе». Вскоре на церковь повесили замок, и колокола звонить перестали.
«Вот тебе, сынок, и свобода!» – ворчал отец. «Виси себе на свободе, никому не нужный!» Бим-Биму такая свобода тоже не понравилась, но он с затаенной надеждой ждал, что вскоре придут за ним и отнесут его на корабль. Голоса колоколов, как свидетели веков. Слышим вас, колокола, над землей, против горя, против зла. Прошло несколько лет, и вдруг колокола услышали скрип ступенек на колокольне. Они очень обрадовались, думая, что идут звонить. «Наконец-то вспомнили о Боге!» – вздохнула облегченно мама Колокол. «Да и не могло быть по-другому! Без Бога жить нельзя!» На колокольню поднялось сразу несколько человек. Колокола увидели, что это не церковные люди. Они не осеняли себя крестным знамением. Они начали измерять колокола, и один сказал: «Эти, самые большие, будем сбрасывать прямо с колокольни». «Они же так разобьются», — сказал второй человек. «Ну и что, пусть себе бьются, их все равно отправлять на переплавку». Тут колокола поняли, какая ужасная участь их ждет, и заплакали. Колокол-отец почувствовал, что ему уже больше не удержаться, и прокричал: «Прощайте, мои родные, сейчас вы услышите мой последний звон». «Прощайте, дети!» — сказала, заливаясь слезами, колокол-мать. «Вы знаете, как я вас всех любила!» Дети беззвучно оплакивали своих родителей, готовясь разделить их участь. На колокольне был матрос. Он подошел к Бим-Биму и слегка дернул за веревку его язык. Раздалось печальное и звучное «бим». «Звук этого колокола очень похож на рынду», — сказал матрос. «Пожалуй, возьму я этот колокол на корабль. Наша старая рында недавно треснула». Он снял колокол и понес его вниз. Сбылась мечта Бим-Бима, но он нисколько этому не обрадовался. Подавленный гибелью своих близких, он даже не понимал, что с ним происходит. Когда матрос спустился вниз, Бим-Бим увидел на земле умирающего отца. Огромная трещина прошла через все его тело, и, отвалившись от него, увесистый осколок лежал рядом. «Куда тебя, сынок, несут?» — каким-то неузнаваемым осипшим голосом спросил отец. «Меня несут на корабль, папа!» «Значит, так суждено Богом, сынок. Вспоминай нас с матерью и не забывай, что ты из церковной семьи. Будешь служить на корабле, служи честно, чтобы не посрамить наш благородный род церковных колоколов. Прости меня, отец, и ты, мама, прости. Я был не очень-то послушным сыном, и теперь я об этом горько сожалею». «Мы тебя прощаем, сынок», — сказала мать надтреснутым голосом. «Только умоляю тебя, сохрани веру в Бога. Где бы ты ни был, всегда помни свою родную колокольню, тогда и сохранишь свою веру». С тех пор Бим-Бим плавал на корабле по Волге. Он увидел много красивых городов и сел, но ничто так не волновало его сердце, кроме одного. Когда он проплывал мимо родной колокольни, все внутри сжималось в тоске и печали. Вскоре началась тяжелая война, и он вместе со своим матросом воевал на боевом корабле под Сталинградом. В самый разгар боя, когда кругом рвались снаряды и свистели пули, Бим-Бим услышал, что его матрос молится Богу. «Отче наш, и же еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы
Не оставляй должников наших, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Аминь. И тут он заметил пулю, которая летела прямо в его матроса. Бим-Бим решительно качнулся в его сторону, жалобно звякнул от удара. Матрос понял, что колокол защитил его от смерти, и, перекрестившись, поцеловал своего спасителя. Прошли годы, война закончилась. Матрос уже был капитаном большого пассажирского теплохода, но не покинул свой колокол. Бим-Бим, проплывая теперь мимо своей колокольни, с огорчением видел, что храм потихонечку разрушается. Прогнили купола, покосились кресты, прорвалась кровля и осыпалась штукатурка. Вскоре капитан ушел на пенсию, а заботу о колоколе передал своему сыну, молодому капитану. Но и молодой капитан вскоре состарился. И как-то раз, подойдя к колоколу, сказал: «Ну все, старина, теплоход наш списывают на металлолом, а меня списывают на берег. Но ты не бойся, я возьму тебя с собой». Бим-Биму было грустно, что он больше никогда не увидит своей родной колокольни. В этом последнем рейсе он с особым волнением ждал встречи с любимым храмом. Но то, что он увидел, взволновало его еще больше. Храм начали ремонтировать. А если храм восстанавливают, значит, в нем будут служить. Интересно, а кто будет звонить к службе? И Бим-Бим взмолился. Когда Бим-Бима несли по свежевыструганным ступенькам на колокольню, он плакал, но уже от счастья. А когда его стали укреплять на звоннице, то он заметил, что тут уже висят колокола. Бим-Бим пригляделся и ахнул, едва не лишившись чувств. Рядом с ним его братья и сестры. Они радостно приветствовали Бим-Бима. «Братья, сестры, да как же вы тут? Я уже и не надеялся вас увидеть». «Меня забрали к себе пожарники», — сказал старший брат Бом-Бом. «И я все эти годы возвещал набатам о пожарах». «А меня ты, братик, не мог слышать», — сказала старшая сестра Бем-Бем. «Я проводила время в тишине музейных залов». «Меня ты тоже не мог слышать», — сказал младший братишка Динь. «Меня спрятали на чердаке одна верующая старушка. Там ей валялся в пыли все эти годы, пока меня не разыскала ее внучка и не снесла сюда, в храм». «Да, сестренка», — воскликнул Бим-Бим, — «я действительно один раз случайно слышал тебя и был очень удивлен. А теперь, братец, ты расскажешь нам свою историю. Мы уверены, что у тебя есть что рассказать». «О да, мои братишки и сестренки, моих рассказов вам хватит на долгие годы. В своих скитаниях я обрел одну истину, что нет ничего лучше и краше на всей земле, чем служение Богу.